Доброго, а головне бадьорого ранку усім, хто розпочинає свій день разом із нами. Ми нагадуємо, що видивитися програму на часі ранок. І сьогодні міжнародний день спідниці, і саме на честь цього ми запросили до нас у студію цікавого гостя. Тож я з великим задоволенням представлю його вже зараз. Юлія Шкарупа, арт-директор студії Теракот. Юлія, доброго ранку. Доброго утра всім ребята. доброго утра телезрітелі. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. Бо у нас дуже багато до вас запитань. Сьогодні ми з Сергієм так півранку майже говорили про спідниці, і нам ми, зокрема там згадували історію, чого там все. это начиналось, какие были тенденции. Хочемо почути от вас, что в моде сейчас, стосовно спидниц. Ну, взагалі, спідниця это модно? Ну, Юлия, вы девушка, да, поэтому задавать такой вопрос, как вы думаете, это модно? Ну, не знаю, не знаю. Я вас хочу поинтересовать на справке. Конечно. Я задам, да, Сереж, это Модно. Да, Сереж, для вас, <свят> как для парня, отвечаю, модно. И, в принципе, идет тенденция более женственных силуэтов. Понятно, мы от джинсов и от брюк никуда не уйдем, но юбка была, есть и будет очень актуальным трендом. Какие самые фасоны сейчас в моде? мировые у нас, в принципе, всегда мода делится. Да, она бывает локальная, она бывает мировая, бывает еще там по континентам разделяется. Но в течение уже нескольких, лет не меняется ничего. Очень моден, И остается в моде силуэт нью Look, который когда-то создал Кристиан Диор. Это если вы видели такие юбочки, складочки у них по линии талии. Линия талии немножко завышена на 3-4 сантиметра. И длина где-то в районе колен. Этот тренд уже несколько сезонов, им очень так активно пользуются дизайнеры украинские, как почему-то так казалось украинским дизайнерам этот стиль очень близок и полюбился, но и мировые дизайнеры точно так же. Тренд этого сезона ⁇ это кожаные юбочки, юбочки карандаши, они тоже никуда не делись, длина где-то район до колен. И макси юбочки, юбочки в пол, они тоже украинскими дизайнерами очень так активно пользуются. Сумчане это тоже очень любят сейчас длинные юбки. Вы, наверное, видите, да, что происходит у нас на улицах, что продается в магазинах. И тоже такую, такая тенденция есть. Это, наверное, первый раз за последние лет десять очень модные сейчас юбочки, которые показывают ногу, то есть с разрезом спереди, да. Навіть вот так. так. Дуже цікаво. А ми теж вже трішки сегодня Сьогодні 30 листопада, останній день осені. Поздно носить юбки, но вроде бы холодно. В то же время юбки – это очень женственно. Да? как выйти из ситуации, когда вот уже холодно, вроде бы день, международный день юпок сегодня, но это последний день осени, уже фактически зима на улице, морозы. Вот как выходить из такой ситуации? Есть какие-то советы? Конечно. Дизайнеры люди креативные, они находят выход из любой ситуации, поэтому рекомендации такие. Можно одевать сапоги, которые очень высокие, такие как сапоги-чулки, открывать опять-таки одну ножку или юбочки немножко асимметричные, спереди короче, задняя часть юбочки, которая называется задняя половинка юбки, она длиннее, такой шлейфик как бы создается. Юбки трикотажные, юбки шерстяные, это все очень актуально. Конечно, в такую погоду, если еще минус 20, в короткой юбке девушка, это, ну, мягко скажем, непонятно, да? Поэтому юбочку можно немножечко удлинить. И вот, пожалуйста, под леггинсы, под очень плотное чулки там или колготки, гетры очень актуальны, они тоже никуда не деваются. Это все можно носить и комбинировать с теплыми юбочками. Конечно, не шелковым, дабы себе ничего не отморозить. Еще такое запитание, у девчат, у каждой девчины свой вид фигуры, и как же тут быть обачным, есть какие-то такие, не комплекс загальных рекомендаций, как подобрать до своего взрослого, или своей формы талии, как подобрать себе спидницу? Ну, это все сугубо индивидуально опять-таки. Бывают такие моменты, что девушки с размером сайз плюс, да, как дизайнеры любят говорить. Это юбочки, конечно, карандаши в основном. Юбочки узенькие идут почему-то. Расширять бедра ни в коем случае ну, не рекомендуется складочками. И длина, избегать коротких юбок. Лучше уже выбрать длину район колен, либо немножечко за колено. Кстати, длина очень-очень актуальна. За кулином? Да, угу. да, за колено, немного за колено. Это сейчас наимоднище, так? Я уточню. Понимаете, мода штука такая, она очень интересная. Что конкретно модно сейчас, вот в сей момент, ну любой дизайнер, любой там аналитик моды вам докажет, что любой силуэт и любая модель сегодня актуальна и будет прав. В коллекции каждого дизайнера мы сейчас находим и мини-юбки, и макси-юбки, юбки с разрезами, и кожаные юбки, и меховые юбки, и кружевные юбки. Просто всему свое место и всему свое время. Если вы идете куда-то вечером, да, или на какое-то мероприятие такое серьезное вечернее. Конечно, лучше одеть юбочку не короткую, лучше одеть опять-таки длина колена, либо это длина юбочка в пол до конца, да. Если это клубные какие-то мероприятия у вас намечаются, то коротенькая юбка будет более актуальные и блестящих каких-то оттенков, пайетки, бисер, это все приветствуется. Кружево очень актуально тоже в любом вечернем туалете, либо клубном наряде. В офис, понятно, или на работу, Юль, ну вы в таком не придете, да, вся в блесках, в пайетках. Я тем более не приду. Вы тем так... более, Сереж, не придете, да, ну для вас мы подберем какие-то определенные брюки. Вот. А это правда? Вот мы тоже говорили, что сейчас даже человеки начинают носить спидницы. И я такая тенденция в моде. Несколько коллекций нам рассказывал, ну можно сказать наш местный эксперт, что вот мужчины в кожаных юбках на вот нескольких показах последних. Мы просто задумались, а уже варто Арту ходили в кожаных юбках. Ну насколько это. Ну, Сереж, если вы хотите одеть юбку, я думаю, в Шотландии вы будете смотреться лучше всего, да, либо на подиуме на показе Луи Виттона, например, дома там где позволено все. В принципе, юбка это исключительно, изначально это мужская одежда, как и платье, да, римские итоги хитоны мы помним это уже у нас когда стали делиться мужчины и женщины хотели захотели разделиться еще по одежде да, по признаку кто что одевает тогда вот как-то стали делить на мужскую и женскую одежду взять ту же самую шотландию юбка килт это исключительно мужская одежда но нынче я не думаю что мужчина в юбке по городу сумы будет выглядеть мега актуально скорее всего он даже будет звездой ютуба и вашего телевидения даже с валентиной да Питання до вас, мабуть, більше як до жінки, ніж до дизайнера. Ви будете святкувати сегодня, цей день. Ну, я бачу, ви вже розпочали зранку. Да, моя а любима. юбка. Ваша любимая юбка дійсно, розкажи да, чому? Как-то так получилось, пошили, добавили тут таких подтяжек и очень много слышала комплиментов, когда я її одевала, поэтому смотрю и мне вроде неплохо. Поэтому полюбила я ее. Она теплая, в ней комфортно, она не сковывает движение. Могу бегать и по городу, и нормально в ней комфортно работать, и выглядеть хорошо при этом. Э, действительно, очень хорошо вы Это тоже не свет от комплиментов. Еще хотела бы спросить, э, ну, вы как-то святкуете этот день? Вы означаете Международный день спидницы? Да, угостила всех своих девочек в студии, ателье конфетами. Я думаю, що це прекрасна традиція. Ну, хорошо, Нам теж да. треба таку започаткувати. Надо, нас ніхто не вистіл конфетами. <рес> я вичтива наступний раз. <рес> Зате наша Дар'я Телегіна э, дізналася спеціально для вас, наші шановні телеглядачі. Чи будуть святкувати цей день сумчани? Тому я дуже вам хочу подякувати за те, що ви знайшли час нас прийти і такі цільні поради, особливо особливо, <рес> особливо <рес> для Сергія. В мене, в нічого в мене колись може донечка з'явиться, я теж їй буду казати. От. Як до клуб. ми вам дуже дякуємо. бажаємо вам гарного та вдалого дня. Що ж, просто зараз переходимо до рубрики Бліцопитування. Тож чи святкуватимуть цей день сумчани? Давайте дізнаватися.